Всем привет! Всем привет! Доделали мы снегоуборочник. За ночь подвалило снежку у нас. Сейчас будем мы его испытывать. Сейчас надо его запустить. Бензин с маслом. Давно не нюхал бак бензина. Зря весь вылил. А если побежит где? Не будет бежать. Мы уверены. Самое главное, чтобы он сам не убежал. Андрюша же газ сделал. Маленько закапываем. Открывай. Краник. До конца. Да. Все, хорош. Ну, и грязи, смотри, сколько. Ну мы его дули. Лишь бы сейчас резинка не побежала. Все. Нажимай на карбюратор. Побежала резинка. Закрывай краник. Надо подтягивать. Неси меж плоскогубцы. Нога, чтобы колбу раздавить руками. Она руками туго. Да она сейчас резинка разбухнет маленько. Так отломишь. Она вроде не сильно. Сейчас маленько подразбухнет. Неси тряпку. Че, откачивается с карба? Побольше, открой краник. Ну еще жми, чтобы бежало хорошо. Не поймут, откуда он тебе капает. По-моему, самого шланчика. Зря ты эти хомуты поставил, это ерунда. Надо было нормально шланг одеть, который узенький. Он туда не делся. Разогрел бы его спичками-то. Вот тут надо подтянуть. Сальник, видишь, бежит. Это, наверное, вот отсюда мокреет, не из-под колбы. На 14, Мишка, ключик тарань. Там же в самом крану, где игла. Плохо бежит, что там у тебя. Воздухан-то хорошо водил. Ну давай пробуй, ладно. То сейчас здесь бензин выкопает. Хорошо заводится, но долго, да? Может, газом здесь? Ну чуть-чуть, да. Не. Подложили шайбу под колбочку. Она не прижималась, там уже резьбы не хватало. Посмотрим сейчас, что будет. Еще хуже. Поменяли карбюратор. Там мы затянули. Цепь поставили, цепь у нас сорвалась. Сейчас попробуем.
Надо давать и остыть, потому что стартер это... Не остыть, а наоборот, маленько отряхнуться от снега. Сегодня мороз. Ну что, нормально идет? Да. Ну, она, в принципе, ну вот видите как. Нормально. Это еще снега как бы мало, а когда пухлячок такой побольше, вообще отлично. Конечно, не трактором. Ну, блин, даже вон там вот, там вообще, можно сказать, бровка. Вот, в принципе, можно вот там от Мерса Все, откидать. испытали. Сейчас она будет стоять, как такой запасной, чтобы чистить. Не лопата, а ей. Надо что подумать с хоботом сделать, чтобы вперед кидал, поворотный сделать. А на этом всем спасибо за внимание. Оценивайте, комментируйте и до свидания. До свидания.